мои дорогие друзья! У меня сегодня видео будет про то, чем я буду сегодня заниматься. И сегодня ролик будет почти без слов. Просто буду показывать, какие у меня сегодня планы, что я буду делать. Дорогие друзья, кто забежал в гости, прошу, подписывайтесь на мой канал. Я всем буду очень рада. Ну, я это говорю в начале, потому что до конца, мало зрителей смотрят ролики до конца. Поэтому я хочу сказать вот в начале, чтобы вы подписались. Я буду всем рада. Я приступила, как я уже выкопала оставшуюся морковку. Мне эту морковку надо сейчас перемыть, почистить и перетереть. Это остатки. Я уже не стала ждать, когда она там уже начнет подрастать. Уже конец лета. Так что есть, то есть. Всякое тут. Ну, хочу сказать, что этот сорт мне совсем не понравился. В прошлом году я желтую сажала другого сорта. Она была намного крупнее. И тоже сладкая и сочная. Вот. Так что все, сейчас я это перемою. Красота! 4 пакетика пойдет в морозилку на зиму. Так, немножко мне надо свеклы пособирать. Тоже заготовку на зиму делаю. Так, самую такую мелковатую. Повыбираю.
засовываю шелк, за 3 часа постирала. Ну и добавляю соли. Я всегда соль в свеклу добавляю, когда варю. Отварю эту свеклу, и она у меня пойдет в морозилку. В пакеты расфасую, и она пойдет в морозилку. А потом зимой делаем салаты. Сваренная, она уже отварная, готовая. Остается только ее как бы почистить. И делаем с майонезом, с чесноком салатики. Сходила я в наш заброшенный сад, который с краю нашего огорода. Насобирала, там яблочки попадали. Вот, насобирала таких яблочек. Там очень много уже таких и порченые всякие. Вот более-менее таких хороших я понасобирала. Там красненькие. Вот такие вот. Ну, это обрежу. Надо будет еще компотику накрутить. Вот. Потом пойду за сливами. Но сегодня я уже за сливами не пойду. Надо будет сейчас подготовить баночки. Завтра с утра начну крутить компоты. Сегодня уже не буду. Сейчас пока свекла отварится, потом расфасую. Надо перекусить, поужинать. Хотя я сегодня еще не обедала, но так перекусы были небольшие. Вчера блины стряпала, просто блины с чаем поела сегодня и все. Вот такие хорошенькие яблочки. Даже не знаю, что за сорт. Вот, буду закручивать компотик завтра. Так, ну вот у меня уже свекла сварилась. Сейчас я расфасую ее по пакетикам. Вот так вот. Ну вот, 3 пакетика свеклы отварной. Сейчас пойдут в морозилку, в морозильную камеру. А зимой будем делать салатики. Ну, на этом все, дорогие мои друзья. Спасибо вам, что вы провели этот день со мной. Хочу пожелать вам всего самого доброго. Всем пока и до новых видео.